Если ваш ребенок говорит «зук», «зывачка», «золотый», сейчас покажу, как это можно достаточно легко исправить. Берем нашу ватную палочку и просим ребенка произносить звук «з». «З». А в это время аккуратно пододвигаем язычок ближе к горлышку. Вот и все. Вот и получился наш звук «ж». Ну а другие видео по постановке звука вы можете посмотреть у меня на канале.